черт знает, в каком жанре я доеду до Петушков. Да, это я уже читала. Я взглянул вправо. Там все до сих пор сидят эти двое, тупой-тупой и умный-умный. Тупой в телогрейке уже давно закосел и спит, а умный в коверкотовом пальто сидит напротив тупого и будет его. И как-то по-живодерски будет, берет его за пуговицу и до отказа подтаскивает к себе, как бы натягивая тетиву, а потом отпускает, и тупой-тупой в телогрейке летит на прежнее место, вонзаясь в спину лавочки, как в сердце тупая стрела Амура. Трансцендентально, подумал я. И давно это он его так? Нет, эти двое украсть не могли. Один из них, правда, в телогрейке, а другой не спит. Значит, оба, в принципе, могли украсть. Но ведь один-то спит, а другой в коверкотовом пальто. Значит, ни тот, ни другой украсть не могли. Я глянул назад. Нет, там тоже нет ничего такого, что могло бы натолкнуть на мысль. Двое, правда, наталкивают на мысль, но совсем не на ту. Очень странные люди эти двое, он и она. Они сидят по разным сторонам вагона, у противоположных окон, и явно не знакомы друг с другом. Но при всем том до странности похожи. Он в жакетке, и она в жакетке. Он в коричневом берете и при усах, и она при усах и в коричневом берете. Я протер глаза и еще раз посмотрел назад. Удивительная похожесть. И оба то и дело рассматривают друг дружку с интересом и гневом. Ясное дело, они не могли украсть. А впереди, я глянул вперед, а впереди то же самое. Странных только двое, дедушка и внучок. Внучок на 2 головы длиннее дедушки и от рождения слабоумен. Дедушка на 2 головы короче, но слабоумен тоже. Оба глядят мне прямо в глаза и облизываются. Подозрительно, подумал я, отчего бы это им облизываться? Ведь все ведь только глядят мне в глаза, но ведь никто не облизывается, очень подозрительно. Я стал рассматривать их так же пристально, как они меня. Нет, внучок совершенный кретин. У него и шея-то не так, как у всех. У него шея не врастает в торс, а как-то вырастает из него, вздымаясь к затылку вместе с ключицами. И дышит он как-то идиотически. Вначале у него выдох, а потом вдох. Тогда как у всех людей наоборот, сначала вдох, а уж потом выдох. И он смотрит на меня, смотрит, разинув глаза и сощурив рот. А дедушка, тот смотрит еще напряженнее, смотрит, как в дуло орудия. И такими синими, такими разбухшими глазами, что из обоих этих глаз, как из 2 утопленников, влага течет ему прямо на сапоги. И весь он, как приговоренный к высшей мере, и на лысой голове его мертво, и вся физиономия в оспинах, как расстрелянная в упор, а посередине расстрелянной физии распухший и посиневший нос висит и качается, как старый удавленник. Очень подозрительно, подумал я еще раз, и, привстав на месте, поманил их пальцем к себе. Оба вскочили немедленно и бросились ко мне, не переставая облизываться. Это тоже странно, подумал я. Они вскочили даже, по-моему, чуть раньше, чем я их поманил. Я пригласил их сесть напротив себя. Оба сели, в упор рассматривая мой чемоданчик. Внучек сел как-то странно. Мы все садимся на задницу, а этот сел как-то странно, избоченясь на левое ребро и как бы предлагая одну свою ногу мне, а другую дедушке. «Как звать тебя, папаша? И куда ты едешь?»